12 августа 2023 год. Затопили вынужденно камин, хотя в комнате температура 29 градусов. Что случилось? 2 года не топили камин, и на крыше, в нашей трубе, под навесом, которая, голуби свили гнезда, вывели потомство, и кто-то из детенышей погиб. Вчера уже были первые предвестники неприятного запаха, сегодня полдня нас не было. Помещение было закрыто, не проветривалось. Пришли, сладкий трупный запах невозможно исходит из камина. Вот прожигаем, прожариваем, дезинфицируем. Что будет после полной протопки камина, я вам потом подскажу температуру. А сейчас вот 29 пока.